Ну и всем привет! Сегодня вы на канале Еву. Ладно, но у меня не Бравл Старс, я решил делать не для 1, 2, 3. Окей. Ладно, не важно. Вот, сейчас мы будем играть в Бравл Старс. И я недавно набила себе вот столько КБ, 2000. Это вчера я сделала. 150 очков я закинула и на макс, скорее всего. Что вот так. Пипец, как сильный. Потом ботрика, потом 4К, а потом мегаящик, еще один, хотела сказать мегаящик, нет, 8 бит, мегаящик, а потом уже Эмс. Сколько мегаящиков, только ничего не было, да? Короче, будем играть на 5 билетиков. Ладно, на 15. Я уже залетела в игру на 15 билетов. У меня стоит 1 билет. Жалко, что у меня воителей нет. Ну ладно, главное, что не я мега боец. Ну кто, интересно, мега боец? Только не надо мне как. Нет, ну нет. Ну это Джесси, это вообще. Блин, я даже автотачить не могу. Ой, на свою пушку поставила жестко. Еще все дохлые. Ну, один остался живой. Да нет, только не это. Меня пушечка добила. Пушка против пушки, кто победит, конечно. Окей, 72% за такое время. Нет, не успела. Как всегда. Минута уже плохо просто. Главное не кинуть. Просто так. Я кинул, не успел. Блин, я 200 всего. Я жалко. Не успел. Если это не говорится. Давай, быстрее. Не знаю, зачем я иду на майку. Ну ладно. Отстань, убьешь. Ну все. Тут нет победы. Пойдем на 20 билетов. Блин, надеюсь, нельзя мне победить. Рико, Роза. Ну да, 2 розы это нормально. Роза, серьезно. Роза таких кубиков снова не попался. Ты просто зажимаете его нафиг. Ой, ну не меня же. Так. Давайте, он там, давайте, бейте. Наш мег. Ну, уже много снесли, конечно. Тем более моя ультяшечка. Его это. Давай. Робби.
Не верю, что это. Ну... О, чудо навис. Серьезно, ты может моего кота выиграть? Ах, ох. Будем добивать. Нет, не меня же добивать. Давай, Кольт, вали. Мочим. Короче, мы, наверное, управимся, но я в этом не уверен. Потому что ты его уже добивать надо. Нет. О, подбила. Блин, ничего не надо. Давайте, мочить. Ну, мы не справились. 20 билетов. О, Пайпер. То есть мы... Ну, 4 тысячи. Всем просто. Еще сыграем на десяточку. Только на 11. Так. Окей. Пойти домой. Ну, опять я не беру поезд, но это... Назвал себя. О, Би. Ну, такси, конечно, мне не нравится. Уже 16 минут. Блин, опять этот 6. Говняная 6. Ой, отлетела и до него. Ну да. Блин, бесит интернет. Говняный. Что из лайка зачем-то плохое, хотя полюбас не подписано. Спасибо. Поку. Не, я ульту опять не успела кинуть. Я вот тебя перекрою. Таких бесиков. Обновление зачем-то почему-то не новогоднее, пиратское. Так как по мне странненько. Блин, говно. Лучше бы уж автоатака. Автоатачил. Так, все так, Мотис, давай. Ой, отстань от меня, говнито. Ну, то мы... Давай, нет, ну не матч. Я даже себе один билетик, пожалуйста. Ну да. Даже слушаю. Все. Мы продули. Нет, дай ульту набить. Спасибо, Пуку. Нет. Добили за 3 минуты. 3 секунды. Серьезно. Только двоичный нет. Я не пойду на один билет. Окей. Будем открывать. Если мне ничего не выпадет, я расстроюсь. О, удвоили это. Последний суд. Вот это. О, виновата. И...
прокачаем. Еще до 7 прокачаем. А тебя ровно 140 и Мортис прокачаем. 1035. Так, если потом 5 билетиков, сходим тогда на 5 билетиков. Окей. Или просто... Не, я лучше скамейка запасных или... Барли. Что я хотел себе сказать? Нет, Динамайка. Либо новогодний, либо робмайка. Ну что такое такси? Такой нормальный. Такой мне он нормальный мало. Ну, начинать. Ну, здравствуйте. И чё, я тоже алкаш Барли. Не совсем алкаш, но Барли же. Нет, не лагает, меня убили. Короче, влетаю. Типа... А я еще что перекраю. Вот это я давно не заходила. Точнее, вчера заходила, насколько я не смотрела, потому что я вот сразу забрала это. И начнем. Ну, так, недолго, кажется. Так, соточка. Вот сегодня уже 30 биллионов. Планете кристаллов. Я прокачалась. Практически все в один день, потому что так. Ладно. Ты моя царевна Божия, ты моя Божия. Девочка, моя шоколадка, это же моя. Ты моя бум-бум-бэйба. Еще такая планета есть. Тут один код, но он много дает. Платит 360. Ой, тут еще такой. О, хочу получить дьяволенка. Какая-то реклама лепа. Сейчас передвину. Смотрим. О, передвижу. 673. Так, можно еще одного получить? А через минуту тогда ладно. Ничего не надо. Такие руки. О, давайте мне. О, давайте еще один бесплатный путик. Вис, сколько у меня всего. О. Нет.
получить. Бесит с Рождеством на меня. Короче, уже 15 минут игры. И Brawl Stars тоже проиграл. Это все долго. Ладушки с капсулой хорошо. Что одна капсула 4 секунды, это много. Ладно, что это мало. Много. Вот еще Харли, блин, давайте. Ну, игра просто такси, конечно. Ой. Истребление. И это все. Вот говнец. Если недоступно, вы что, офигели? Нет. Кошки-психопаты просто под диваном, по-моему, что-то делают. ДВ, трилоки. Не-не-не. О, получить дьяволенка. Ну, неинтересная реклама. Обстрел. Ну, и это же реклама. Короче, я возьму то, что Суперсел делал Clash Royale. Ну и Brawl Stars, мне кажется, все знают, так что можно и не бить. Отлично, дьяволенок. О, получила дьяволенка. Еще новую планету открою. Дух огня. Летать в новую галактику. Окей. Так. Ну, выиграть. А, тут типа счастливый билет. Ой, не надо. О, не надо. Плюс 4, блин. Неинтересно так. Да что? Там у меня... Ладно, получим дождь с капсулой. А это что?
Его повышение. Победа, победа. Интересная игра, конечно, но надо дошки скапать. Старая матрица. Жалко, ничего не хочу. Опа, тренер подсолнечный. Ну, это самое финальное, потому что вон тут раньше. 2000. Да не надо. Ну, дождь скапал, да. Это короткое видео, 30 секунд, которое... Окей. Это не короткое видео. Скучно-то как. Скука. Тень. Блин. Достаточно, конечно, достаточно. 4, 5, 5, 6. Нет. Не ограничено. Так рекламу. Кусик. Получила. Вот и новая планета. Морской кот. Смешно. Как в Дэдпул, только морской кот. Ну, 6000 долларов. Так, окей. Liquid Material Stack. Also, у меня нет логики, явно. Ну, ради прикольчика. 187, серьезно, тут мало. Ладно. Так. О, 10 тысяч. Не зря. Опыт солнечника нужно получить. 7 бесит. На этом я решила попрощаться и всем пока.